Привет, дорогие друзья и подписчики моего канала. Это вторая часть копы против бандитов. Погнали. У меня были еще попытки записать видео, но они были неудачными. Этот уровень пройду быстро. О-оу. Мне было 1 хп. У этой пушки патроны закончились. Ничего себе. Пятый уровень я еще не проходил. Yes.
Пришло новое оружие тебе. Это тебе я хотел сказать. О, ХП самовосстанавливающиеся. О, теперь патроны не могу брать. А, не там. Yes! Стусок осталось. Раз. Еще на 2 серии этой игры хватит, не считая этой. Бога ради, какой прицел. Когда они плотной к этой стене стоят, их незаметно. Так вот ты где стоял.
А вот где оно. Серия, скорее всего, будет 15 минут длиться. О-о. А стоп, где все остальные? Не, походу, я где тупой. А так они за углом были? Даже больше 15 минут. Извините за кашель. Ура! Давайте напоследок вот что. Теперь у нас вот это максимальное, и мы пистолет купили. На этом видео можно заканчивать. Всем удачи, всем пока.